Всем привет! Автомобиль Volvo S60 столкнулись с такой проблемой. Свист из-под капота, троящий двигатель. Все говорят в основном, что двигатель сам по себе троящий, ничего с этим не сделаешь. На самом деле, в основном вся причина в блоке картерных газов. Вот он у нас сам блок. Свист из-за мембраны порванной. Видите, в каком она состоянии. Вот так вот. Не знаю, менялась она хоть раз или нет. Менялся ли блок. Блок, конечно, грязный. Это все мы будем мыть. Патрубки менять. Коллектор уже сняли. Так, про снятие коллектора. Чтобы его снять, первым делом отцепляем все вот эти разъемы, все форсунки. Разъем на блоке находится первый. И по очереди все снимаем. Далее сняли все шланги на коллектор, который заходит. Открутили щуп. Потом откручиваем термостат. Вот. Термостат откручивается, две звездочки, тэшки. Не знаю, где они. Сейчас найдем. Вот такие вот два болтика. Соответственно, вот один здесь, один здесь. Не очень удобно подлазить, но открутить реально. Затем снимается вот такой вот фиксатор. Находится вот здесь вот. На рампу заходит. Это топливная трубка. Ее фиксатор. Откручивается болт. Снимается вот этот вот разъемчик. Отодвигается в сторону. И вытаскивается. Далее коллектор держится снизу на одном болту. Вот здесь. Вот этот самый проблематичный болт. Якобы говорят так, но на самом деле ничего сложного. Все откручивается элементарно. Вот они. Нижние мы даже полностью не сняли. Вот. Ну, соответственно, отсюда сняли хомут. Вот он у нас. И разъем. Это заслонка сама. Так, далее сам бачок держится у нас. Вот здесь один болт. То есть как бы в аккурат головка сюда пролазит на 10. И вот здесь, ну это в принципе видно. Здесь хомут, здесь просто все снимается. Далее, что мы сделали? Вся эта приблуда стоит, ну, у нас в городе, в Алтайском крае, полностью бачок. Вот так вот он выглядит. Вот так, крышечка с этой стороны. Вот он стоит, ну, порядка 8000. Но, как правило, бачку ему ничего не делается. Мы его помоем в солярочке, еще чем-нибудь, карбоклинером каким-нибудь. Далее мы сняли крышку. Вот так вот это все выглядит. Здесь я уже собрал новую мембрану. Вот как-то так. Сейчас мы это все дело поставим вот сюда вот. Соответственно, вот так вот. Он защелкнется у нас. Это все было пенопластом залито. Ну, в принципе, ничего сложного. Развальцевать, снять. Давление небольшое. Вот эту мембрану купили мы за 2000 рублей. Вот. Она от автомобиля Land Rover. Как бы на подбор реально можно поискать вот такие резинки, мембраны. Ну, не знаю, от Ford Focus 2 точно знаю, что подходит. Ну, как бы не довелось нам найти ее. Фирмы, вот этот мембрана, вот эта, вот в таком мешочке была.
Маркировки все скину. Ну, в принципе, как-то так. Сейчас соберем, потом на видео запишем первый запуск. Будет свистеть, не будет. Будет троить, заведется ли вообще. Это дело мы все почистим, соответственно. Патрубки. Ну, вот эти, например, можно оставить. Этот тоже. Этот. Тут резинка одевается, она там стоит у нас. Ну, вот как-то так. Проблема свистящего мотора лечилась чем? Пока свистит, достаем щуп, звук пропадает, тишина. Вставляем, опять появляется свист. Так что пробуйте, если у вас есть такая проблема и в сервисе вам говорят, что это возможно подшипник генератора, то, ну, я думаю, мне тоже много чего говорили, вплоть до того, что натяжитель в ГРМ. Ну, попробовал, достал щуп, то есть, соответственно, понял, что клапан картерных газов забит, либо что-то еще. Ну вот, сняв его, увидел, что мембрана никакая. Ну вот, как-то так. Сейчас будем ставить все на место с новой мембраной, заводить. Ну, потом выложу еще видос. Все.